На севере Франции перевернулась лодка с мигрантами, которые хотели пересечь Ла-Манш. Погибла 7-летняя девочка. Всего на борту находились 16 человек. По словам спасателей, шлюпка была слишком маленькой для такого большого количества пассажиров. В ней находились 10 детей, а также 6 взрослых, среди которых беременная женщина. И ни у кого не было спасательного жилета. Лодка начала тонуть в нескольких километрах от входа в Ла-Манш. Пожарные и полицейские прибыли на место происшествия после того, как один из очевидцев поднял тревогу. Однако девочку спасти не удалось. Родители погибшего ребенка, которые плыли с 3 другими детьми, были доставлены в больницу в Дюнкерке. Отмечу, водный маршрут часто используют мигранты, чтобы перебраться в Великобританию. И это уже не первая подобная трагедия в проливе.